Я являюсь руководителем респираторного отделения медицинского центра «Интегромед». Надо сказать, что болезни бронхов и легких в последнее время в мире очень распространены, они занимают 4-е место, и численность их с каждым годом все возрастает, в том числе и в нашей стране. Достаточно сказать, что только бронхиальной астмой и хронической обструктивной болезнью легких в нашей стране болеют несколько миллионов человек. И в то же время многие такие пациенты далеко не всегда имеют возможность подобрать адекватное лечение, которое действительно им помогает, и даже просто установить свой диагноз. И поэтому пульмонологический профиль болезни бронхов и легких является приоритетным направлением работы нашего центра. У нас специалисты-пульмонологи являются кадровыми сотрудниками Федерального научно-исследовательского института пульмонологии. Это люди имеют 15-20-летний стаж не только научной, но и практической работы врачами-пульмонологами. Они выступают с докладами и на Российском национальном конгрессе по болезням органов дыхания, и на Европейском конгрессе по респираторным заболеваниям. Их статьи печатают не только в научных журналах, таких как, например, журнал пульмонологии, но и в журналах для практических врачей. Это практическая пульмонология, это журнал «Лечебное дело», «Лечащий врач» и даже в таком специальном журнале для пациентов «Астма и аллергия». И надо сказать, что к нам обращаются за медицинской помощью люди не только из Москвы, но и из отдаленных уголков нашей страны, из Забайкалья, из Сибири, с Дальнего Востока, с Прибалтийского Калининграда, с недавно присоединившегося Крыма. И наши специалисты назначают лечение в строгом соответствии с международными рекомендациями, с российскими стандартами. То есть это лечение, эффективность которого доказана везде в мире на самом высоком уровне. Многие пациенты, которые к нам приезжают, имеют уже многолетний стаж безуспешного лечения, попыток диагностики своих заболеваний. Нередко это пациенты с запутанными медицинскими историями, с очень сложными ситуациями. И помимо того, что все исследования мы проводим в лабораториях Института пульмонологии, при необходимости мы консультируем наших пациентов в таких экспертных ведущих учреждениях, как Институт фтизиатрии, научно-исследовательский институт Склифосовского, мы работаем с их торакальными хирургами. При необходимости мы можем проконсультироваться у ведущих специалистов в области рентгенологии и компьютерной томографии заболеваний легких. И благодаря и высокой квалификации наших пульмонологов, и вот такому тесному сотрудничеству с представителями смежных специальностей, в большинстве случаев нам все-таки удается помочь нашим пациентам, подобрать эффективное лечение, поставить диагноз даже в сложных ситуациях. И очень часто мы помогаем нашим пациентам вернуться к активной жизни, мы помогаем им вернуться в работу, вернуться к любимым занятиям и просто снова радоваться жизни каждый день.